Почти на протяжении века монстр Лох-Несса оставался самой продолжительной загадкой в мире, привлекая ученых, скептиков и верующих к его тенистым водам. В последние годы передовые исследования возродили споры, предполагая, что загадка может быть разгадана, но на самом деле история остается более богатой и накопительной, чем любой отдельный прорыв. То, что ученые обнаружили под самой известной шотландской гладью воды, меняет наше представление о легенде, а не только наши взгляды на саму Несси. Чтобы понять, как развивалась эта легенда, полезно сделать шаг назад и проследить корни, уходящие глубоко в историю. Загадка Лох-Несса не появилась из-за одного наблюдения или единственной фотографии. Она выросла из веков преданий, культуры и опыта общения с дикой природой шотландских Гренада. Задолго до того, как имя Несси вошло в повседневную речь, в горах говорили о существах, прячущихся в их водах. Кельты, населявшие Шотландию в Железном веке, рассказывали сказания о существах, подобных Келпи, зловещему духу воды, способному превращаться в лошадь, чтобы заманить путешественников в гибель. Келпи был далеко не единственным странным образом в этих историях. На Келави бескожий морской демон из более позднего фольклора воплощал примитивные страхи перед могуществом моря. Эти образы были непростым развлечением, они служили предупреждениями, призванными научить уважению к дикой и необузданной силе озер. От этих предостережений к поздним шепотам идея о монстре в Лох-Нессе уже заняла место в культурном воображении. В VI веке в летописях появилась конкретная легенда. Святой Колумба, отправившись в этот район с религиозной миссией, якобы встретил большое существо в реке Нессе. Согласно традиции, Колумба благословил момент и приказал существу уйти, и зверь подчинился. Этот ранний рассказ является самым древним письменным свидетельством о странном существе, связанном с озером, и отмечает момент, когда тайна перешла от слухов к исторической повествовательности. На протяжении поколений озеро оставалось главным образом-символом местного и кельтского сознания, а его тайны хранились населением, жившим в относительной изоляции. Трудные дороги и разбросанные поселения в горах усложняли путешествия, и слухи о Несси оставались всего лишь местной курьезностью, а не всемирной сенсацией. Тем не менее, изоляция могла также взращивать легенды, и вера в водное существо, ожидающее в глубинах, служила подходящей литературной и культурной почвой. Поворотный момент в современной истории Несси наступил в 1933 году, когда новая дорога А-82 связала северный берег озера с внешним миром. Эта дорога была не просто удобством. Она стала каналом для туризма, торговли и более тесного контакта между озером и людьми, которые раньше видели его издалека или обходили по неровным и менее надежным маршрутам. Именно в этот момент большей доступности была готова зародиться современная глава истории Несси. В апреле того года супружеская пара Джордж и Олди Спайсеры заявила, что увидела нечто неземное, проезжая по новой дороге. Они описали существо с длинной шеей и большим горбатым телом, которое медленно переходило дорогу, неся в пасти мелкое животное, прежде чем исчезнуть в воде. Их рассказ, живой и подробный, быстро захватил воображение читателей. Газеты по всей Шотландии и за ее пределами подхватили историю, и вскоре наблюдение Спайсеров стало первым широко распространенным случаем современного столкновения с Несси. Это был уже не просто местный слух, это превратилось в мировое повествование о существе, живущем в Шотландском озере. Это наблюдение долго не оставалось единственным. Рассказ Спайсеров создал новый тип момента, связанного с Несси. Не легенду, которую рассказывают у торфа на костре, а современный, распространяемый образ, способный быстро распространяться через газеты, а затем телевидение и впоследствии цифровые медиа. Озеро, некогда тихое и изолированное, превратилось в сцену для феномена.
После наблюдения спайсеров история Несси приобрела визуальное измерение, которое формировало веру на протяжении десятилетий. В 1934 году лондонский доктор Роберт Кеннет Уилсон опубликовал фотографию существа с длинной шеей и маленькой головой, выглядывающей из воды. Изображение появилось в газете Daily Mail и, казалось, подтверждало рассказ спайсеров, питая мощный нарратив. Вот живой динозавр в Шотландском озере. Фотография, хоть и была размыта и зерниста, убедила многих в существовании Несси. Она захватила общественное воображение и задала стандартный образ того, как выглядел монстр. Влияние фото было огромным. Оно появлялось в журналах и других СМИ, вдохновляло создание игрушек и стало постоянным мотивом в популярной культуре. Писатели как художественной, так и научной литературы использовали изображения в качестве сокращения для доказательства существования Несси, и мир становился все увереннее в реальности существа, которое соответствовало древнему и знакомому силуэту. Однако правда, стоящая за знаменитым изображением, вскоре вскрылась. В 1994 году Кристиан Спёрлинг, пасынок Мармадюка Уэзерелла, человека, нанятого Daily Mail для поиска Несси, в 1933 году на смертном одре признался, что фотография была подделкой. Спёрлинг, ремесленник по профессии, помог создать поддельную голову и шею монстра из пластика и дерева, которые затем присоединили к игрушечному подводному аппарату. Монстра буксировали в видимой части озера, а полученные фотографии передали Уилсону, который продал их газете. Самое известное изображение в истории монстров оказалось подделкой, реквизитом в славе, а не подлинным снимком доисторического существа. Это признание не стерло более широкий миф о Несси, оно изменило его. Мир больше не мог воспринимать фотографию спайсеров как бесспорный факт и другие подделки. Например, знаменитые фотографии плавника из 1970-х годов, которые якобы показывали ромбовидный плавник, также были впоследствии разоблачены как фальшивки. Эра доказательств на основе одной фотографии пошатнулась, оставив после себя ситуацию, в которой научные методы, СМИ и психология играют более центральную роль в формировании веры. После разоблачения самой большой подделки феномен Несси вступил в новую фазу. Люди перестали принимать зернистые изображения в качестве доказательств и вместо этого стали искать более надежные методы с использованием развивающихся технологий. С 1960-х годов ученые и любители начали применять продвинутые инструменты для изучения загадки. Сонар стал главным инструментом в поисках жизни в Лох-Нессе. Бюро расследований Лох-Несса ЛНИБ привлекло ученых и исследователей для использования сонарных устройств в озере в поисках необычных сигналов, которые могли указывать на присутствие животного под водой. Идея была проста в принципе – послать звуковые волны, слушать эхо и интерпретировать то, что они показывают о потенциальной жизни в глубинах. Однако реальность оказалась сложнее. Глубина озера, переменная температура и световые ограничения затрудняли интерпретацию. Тем не менее, поиски породили поток любопытных сигналов и сообщений, поддерживающих интерес публики и подогревающих образованные предположения о возможных обитателях глубин. Одной из самых известных высокотехнологичных попыток стал проект 1975 года под руководством доктора Роберта Райнеса из Бостона, исследователя из Академии прикладных наук. Его команда объединяла сонар с подводными камерами, чтобы получить более четкие изображения объектов на дне. Они зафиксировали изображение, известное как фотография плавника.
размытую ромбовидную тень, которую некоторые наблюдатели видели как плавник плезиозавра. Некоторое время это изображение казалось доказательством чего-то реального на глубинах озера. Оно широко публиковалось и придавало поиску видимость надежности, хотя другие ученые оставались осторожными. Тем не менее, самая амбициозная кампания с использованием сонара состоялась в 1987 году, операция DeepScan. Флот из примерно 20 лодок, оснащенных современными сонарными технологиями, тщательно прочесывал озеро целыми полосами, не оставляя без внимания ни одну точку. Команда объявила, что обнаружила неопределенный крупный объект на глубинах более 600 футов. Мир наклонился к мониторам с высоким уровнем ожиданий и скачком воображения. Однако при анализе данных не было получено однозначных доказательств обнаружения существа. Озеро оставалось непроницаемым, его загадки оставались живыми и упорными, и научное сообщество вновь напомнило, что глубина, освещение и водная химия могут вводить в заблуждение даже самое лучшее оборудование. Эпоха DeepScan подчеркнула более широкую истину. Технологии могут многое раскрыть, но все же не способны обеспечить неопровержимые ответы в таком скользком деле, как Несси. Физиография озера, его глубина глубже, чем Северное море в некоторых местах, цвет торфа и постоянный туман создают условия, при которых даже современное оборудование может с трудом отличить живое существо от игры теней, света и течения. После десятилетий оптических и сонарных исследований началась другая научная революция, меняющая вопрос Несси – экологическая ДНК или eDNA. Идея проста и изящна. Путем отбора проб воды ученые могут обнаружить следы генетического материала, оставленные живыми организмами в окружающей среде. Если бы плезиозавр когда-либо обитал в Лох-Нессе, его ДНК могла бы быть обнаружена в воде. Если же нет, этих следов там бы не оказалось. В 2018 году команда под руководством профессора Нила Джемела из Университета Оттага в Новой Зеландии применили эту технологию к Лох-Нессу. В течение 2 недель было собрано более 250 образцов воды со всего озера, со дна до поверхности, от берега до берега. Пробы были доставлены в лабораторию, отфильтрованы и проанализированы для выявления любых присутствующих ДНК. Результаты удивили своей отрицательной стороной. Команда сначала искала доказательства самой известной старой гипотезы – плезиозавра, и не обнаружила ДНК, подтверждающей существование такого существа в Лох-Нессе. Гипотеза плезиозавра, долгое время являвшаяся краеугольным камнем легенды Несси, была эффективно опровергнута прямым генетическим анализом. Но тесты eDNA также выявили неожиданное открытие, захватившее воображение публики. На удивление, большое количество ДНК угря в каждом образце. Появилась возможность, что популяция крупных угрей могла создавать силуэт, напоминающий Несси в темной мутной воде, особенно если смотреть издалека или на скорости. Угри, известные своими необычными жизненными циклами, начиная в отдаленных морях и мигрируя в пресноводные системы по всей Европе, могут достигать впечатляющих размеров в благоприятных условиях. Несколько крупных угрей могли бы в определенных условиях освещения и прозрачности воды выглядеть для наблюдателей как длинная шея и горб, классический профиль Несси. Это объяснение с акцентом на угрей опирается не на один сенсационный образ, а на биологическую реальность. Угри – нормальная, даже необходимая часть экосистемы Лох-Несса. Гигантизм у угрей – документированный феномен у некоторых видов, и темнота, глубина и длительное время пребывания в озере способствуют тому, что необычно крупный угорь может быть видимым или неправильно истолкованным как монстр.
Результаты ДНК не просто опровергают теорию плезиозавра. Они предлагают биологически правдоподобную альтернативу, которая согласуется с тем, что представляет собой озеро. Сложную динамичную среду обитания, способную поддерживать удивительные формы жизни. Широкое значение работы по ЭДНА двояко. Во-первых, она демонстрирует строгий современный метод проверки старых легенд, где прямые доказательства трудно получить. Во-вторых, она подчеркивает человеческую склонность. Мозг стремится связывать образы и заполнять пробелы знакомыми формами. Когда в тусклом водном пейзаже появляется силуэт с длинной шеей, разум может автоматически перейти к монстрологическому нарративу. Эффект, который теперь наука может наблюдать, измерять и объяснять в режиме реального времени. Не каждый момент с Несси можно полностью объяснить с помощью ДНК или отсутствия ДНК плезиозавров. Некоторые эпизоды остаются в памяти как необъяснимые встречи. Фильм 1960-х годов, снятый британским инженером Тимом Динсдейлом, представляет собой короткий, дрожащий клип, показывающий темный объект, движущийся по озеру. Критики спорили о том, показывает ли он настоящее животное или просто след лодки, и даже бюро расследований Лох-Несса признало неопределенность. Современные зрители могут расходиться во мнениях относительно того, что доказывает этот ролик, но его популярность говорит об одном – Лох-Несса по-прежнему остается привлекательным местом для интерпретаций, спекуляций и удивления. Само озеро по своей физической природе способствует сохранению тайны. С глубиной, достигающей 755 футов, оно содержит огромное количество воды. Объем, способный упрятать секреты десятилетиями. Торфянистая окраска воды, ее мутность и частые туманы делают особенно легким ошибочно принять тень, рябь или след за чем-то необычным. Это место, где соблазны разума, желание увидеть то, что надеешься увидеть, могут быть сильными. Сочетание глубины, темноты и человеческих ожиданий давно влияет на опыт встречи с Несси для тех, кто посещает или исследует озеро. Помимо биологических и геологических вопросов, история Лох-Несса оставила значительный культурный и экономический след. Несси – это не просто существо, она поэт, бренд, магнит для туризма и символ дикой, загадочной души Шотландии. Деревня Друмнадрохит с ее сувенирами Несси, плюшевыми игрушками, брелоками, футболками, шляпами напоминает, что легенда превратилась в глобальный маркетинговый феномен. Местный бизнес зависит от легенды, чтобы привлекать посетителей, которые хотят увидеть что-то волшебное в ландшафте. Таким образом, история Несси стала примером того, как фольклор можно монетизировать, сохраняя при этом подлинное чувство удивления. Для многих шотландцев Несси – живой символ Гренады. Напоминание о земле, где сплетаются глубокая история и глубокая вода, где загадки могут сохраняться, а неизвестное остается источником культурной гордости. Легенда внесла вклад в национальную идентичность Шотландии. Образ, который сочетает суровую природу с тягою к загадкам, науке и повествованию. Если рассматривать только научные данные, отсутствие ДНК плезиозавра, неудачу в получении однозначных подтверждений живого монстра с помощью сонара или разоблачение самых знаменитых фотографий как подделок, наиболее простое заключение состоит в том, что Несси не является живым динозавром. Но сведения истории Несси к одному животному упускает ее более широкий смысл. Эта история остается мощным напоминанием о том, как развивается наука, бросая вызов предположениям, проверяя гипотезы и уточняя объяснения по мере появления новых методов.
Это также изучение человеческой психологии, того, как установка, ожидания и социальная динамика могут формировать то, что люди думают, а не видят, особенно в такой атмосферной обстановке, как Лох-Несса. Даже признавая вероятное отсутствие монстра, Несси продолжает захватывать воображение именно потому, что тайна, удивление и культурная память живут в человеческом разуме. Легенда – это повествование о любопытстве, о желании искать, задавать вопросы и мечтать. Она показывает, как местные истории могут стать глобальными феноменами, как волна или силуэт могут превратиться в живую легенду, и как люди реагируют на тайну смесью скептицизма и благоговения. История Несси не заканчивает исследования. Она открывает начало более тонкого, основанного на доказательствах любопытства. Она предлагает оценить озеро таким, какое оно есть, самым известным в мире пресноводным бассейном, средой с замечательной экологией и историей, глубокой, как его воды. Независимо от того, существует ли существо или нет, Лох-Несса остается свидетельством любви человека к чуду и нашей бесконечной способности превращать природу в историю. Сегодня, с появлением новых технологий и методов, становящихся все более точными, вопрос о Несси может быть пересмотрен в свете новых данных. Сохраняется возможность, что будущие открытия могут выявить что-то новое о Лох-Нессе, будь то ранее неизвестный вид, лучшее понимание гигантизма угрей в этой конкретной среде или полностью непредвиденная биологическая реальность. Прелесть Несси заключается не столько в окончательном ответе, сколько в продолжающемся диалоге между наукой, фольклором и личным опытом. Диалоге, который продолжает приглашать к любопытству, дебатам и воображению. Если вы вынесете из знакомства с этим озером один главный вывод, то он таков. История Лох-Несса живет не потому, что доказывает существование динозавра в Шотландском озере, а потому, что раскрывает нечто существенное о человеческом любопытстве. Стремление знать, радость удивления и бесконечные эксперименты, воплощаемые наукой – все это часть легенды Несси. Независимо от того, уходите ли вы с верой, скептицизмом или просто с чувством благоговения, озеро напоминает нам, что тайна может вести нас к истине, одновременно приглашая мечтать.